Видео работает! Так вот, да, всем привет, друзья, с вами снова я, Артем, и сегодня мы поиграем в Метель. Horror Escape. Какая-то, короче, метель, насколько я знаю, это от создателей Schoolboy Runaway, но я решил... Ой. Минутку. Я забыл наушники подключить, вот балбес. Еще включить... Вот балда. Ну, давай. Во. Готово. Так, все, играем, значит, в метель. Значит, игру. Метель 2. О, вторая часть скоро выходит. Это мне на руку. Это очень-очень-очень хорошо. Так вот, погнали. Ну, пойдем по порядку. Бегите маленько и сбегите из дома. Короче, я буду, короче, вести себя, ну, будто бы я, ну, сам в метели. Вот, давайте, так, все, погнали. Как не выбраться отсюда? Кавка там. Это что такое? О, это мне может помочь. Отлично. Посмотрим, что мы имеем. Так, веревка. Так манит. Но хрен знает, чего может ожидать этого маньяка. Так что всякий пожарный я не буду это делать. Так, что мы имеем? Есть отмычка. Двери. Молоток. Интересно, он мне тоже пригодится. Посмотрим. 8, 4, 0, 1. Что это за цифры? Ящик. Меня зовут Макс. Вчера вечером на меня напали, а сегодня я проснулся в этой жуткой комнате. Какой-то псих закрыл меня в железной клетке. Я решил позабавиться со мной. И решил позабавиться со мной. Фу, ты читать плохо умею. Он бил меня током, но что-то его отвлекло, и он ушел в дальнюю часть дома. Я выбрался из клетки и ушел в дальнюю часть дома. Я выбрался из... Я начал осматривать комнату. В попытках найти выход, входная дверь была надежно заперта, но я нашел другую с кодовым замком. Я смог взломать терминал и открыть ее. Она вела в ванную комнату. Типа, после тщательного изучения комнаты я обнаружил потайной вход, в который с лифтом. Сейчас я дописываю эту записку, после чего попытаюсь поднять лифт наверх, пока маньяк не вернулся. Я надеюсь, что я нашел путь к спасению. Скоро этот кошмар закончится. Пароль — это север, запад, восток, юг. Так. Кажется, 1084. Вот это терминал. Электричество. А почему? О боже. Теперь есть? Что-то не дает электричество. Провод оборван. Календарь. Ой! Это что такое? Так, ладно. Болторез. Может пригодиться?
А это что такое? Тут мне может так пригодится. Он меня запалил. Это самое главное. Так, вроде бы все на месте. О, что? Фух, пронесло. Но для чего мне болторез? Стоп, тут был ключ. Ключ. От чего он? А может от двери? Заперто с другой стороны. Любопытно. 4, может что-то. Еще замком. Ага. О, изолента. Пилка. Это мне пригодится. Изоленту мы примем вот сюда вот. Так, должна работать. Отлично. Так, пароль. Получается 1. Минутку. Ага. Значит, север там. Значит, 1, 0, 8, 4. Так, попробуем. Получилось. Попробуем. 1, 8, 0, 4. Получилось! Так, лифт. И дверь. Походу, тот самый. Давайте попробуем открыть дверь. Ага. Любопытно. О, а вот и болторез. Это мне пригодится, это часть кирки. Попробую смыть, может тут что-нибудь есть? Лом! То, что надо. Так. Что здесь еще есть? Дощечка. Она мне может помочь. Любопытно. Минуточку. Хе-хе. Теперь у меня есть кирка. Отлично. Так. А это что такое? Блин! Бегом! Так, вроде все на месте. Он не должен заметить ничего. Все на месте, все должно, все на месте. Что такое? Ух, пронесло. А что это упало вообще такое? Что упало? Банка? Серьезно? А это что такое? Это какая-то рукоятка чего-то. Синяя? Ага! Я поняла, чего это. Качный ключик. Кстати, по-моему, здесь... Ага! Я так и знал. Отлично. Давай, отодвигайся. Что у нас? Каменная стена. Ага. Попробуй ее разбить. Черт! Это было слишком громко. Быстрее! Надо быстрее все делать.
Так, все. Все, он не должен ничего заметить. Это будет так громко, как я лоханулся-то. 2013 год. Что-то почему-то говорит, просто запаникован. Спокойно. Тихо. Что это он принес? Что такое? Что такое? Фух. Так, мне нужно пока что... Надо просто... Надо, думаю, посидеть немножечко. Поразмыслить. Что нужно этому маньяку? Кто он такой? О, боже, мне так страшно. Так, Артём, успокойся. Ты сможешь. Надо только... Кажется, я нашел выход. Кажется, нашел выход. Ой. Немного ударился. Так, кажется, я придумал. Где-то там говорилось о каком-то лифте. А может быть... Стойте, надо проверить. А вдруг это правда? Так. Говорилось о каком-то лифте. Ой-ой. Кажется, это тот самый Макс. А вот и лифт. Но, кажется, нужен для него рычаг. Но где мне его достать? Стоп! Инструменты! Отвертка. Может, пробовать типа унитаз открутить, не знаю. Может, там что-то есть. Серьезно? Кажется, этот рычаг. Ну-ка. Там подходит. Значит, у меня есть план. Я подберу дощечкой ход. Вот так вот. Чтобы у меня было время сбежать. Вот так вот. И теперь... И затем я включу лифт. И побегу со всех ног. Нет питания? А если вот так? Быстрее. Как же он медленно едет. Ой-ой. Давай быстрее, быстрее, быстрее. Вот развалина. А чем вообще этому маньяку лифт? Это что, типа, это что, типа, план побега? Быстрее, быстрее, быстрее. Давай. Быстрее, быстрее, быстрее. Есть. Лифт. Вниз. Я ухожу отсюда. Неужели я Он выломал дверь. Все, он меня здесь не достанет.
В смысле? Вот ты проклят, гнида. А вот и канализация. Ура! А? Что это? Там кто-то есть. Я вернусь сюда попозже. Я спасу эту. Походу, я не единственный. Вот такая вот серия получилась. Всем пока.